Альбине 20, ее старшей дочери 5. Девушка родила малышку, когда сама еще была ребенком. Возможно, потому что отцовской любви я так и не познала. Я искала ее в мужчинах. Встречалась с парнем, когда училась в школе. Мне было 15, и первое время я не знала о беременности. А потом уже было поздно. Сейчас Альбина замужем во второй раз. Ее первая дочь живет в кризисном центре. Ни новые родственники, ни собственные родители девочку не приняли. Альбина может только навещать своего ребенка. Ее тоже воспитывает отчим. Я надеюсь, что она не повторит мою судьбу. Такие истории иногда заканчиваются настоящей трагедией. Январь. Джалабадская область, Кыргызстан. В эту выгребную яму молодая девушка выбросила своего новорожденного ребенка. Только в марте в столичных мусорных баках нашли еще 2 трупа младенцев. У нас одна клиентка, все уже, она сказала, не могу, но если совсем невозможно, куда-то у нас есть лучше, вот дом ребенка, может кто-то усыновит, чем убивать или что-то, или продавать кому угодно. И она же не знает, если она кому-то продала, на что ребенок пригодится вообще. За медицинской помощью на более ранних сроках обращаются немногие девочки. Общественного осуждения подростки боятся больше, чем возможных проблем со здоровьем. Они начинаются, как правило, с утягивания живота, с желания скрыть беременность максимально. При этом каждая понимает, что живот все равно растет, и все равно эта беременность будет видна. Это, конечно же, желание прибегнуть к аборту, притом на очень опасных сроках. И это тоже иногда приводит к серьезным последствиям. Беременные школьницы приходят в эту клинику почти каждый месяц. В вопросах полового воспитания подростки разбираются настолько плохо, что некоторые просто не подозревают о своей беременности. Это у нас запрет на эту тему, конечно, у нас секса нет, ничего нет, в итоге это получается. По данным Минздрава, примерно 10% от общего количества абортов делают подростки. По неофициальным данным, цифра в несколько раз больше. Взрослая жизнь для многих кыргызских девочек начинается иногда по инициативе родителей. До сих пор в местных деревнях практикуются ранние браки. Подростков выдают замуж в 15-16 лет. Парни ищут девушек младше 18 лет. Многие думают, что молодых девочек удастся воспитывать по-своему. А разве может 18 лет девочка стать полноценной матерью? Они ведь сами дети. У них начинаются проблемы со здоровьем, ссоры в семье. В итоге девочки просто остаются одни с детьми на руках. К ее 14-летней внучке уже не раз приходили свататься. Бахор им пока отказывает. Однако, по ее словам, для многих провинциальных девочек это лишь повод для гордости. А бывает, что из-за бедственного социального положения родители сами иногда готовы выдать замуж несовершеннолетних дочерей. Тюбек Бегалиева, Азат Антумаков. Настоящее время. Бишкек, Кыргызстан.